Она не знала, что ее дочь гуляет сразу с двумя. И когда Катя пришла и призналась, что беременна, и не знает, от кого именно, Ольга Петровна была в шоке. Ольга Петровна свято верила в любовь Кати и Вити, застенчивого, вежливого, с неизменным букетом хризантем по пятницам. Того самого Вити, который влюбился в их Катюшу еще в 4 классе, когда она дала ему списать домашку по математике. А он с тех пор смотрел на нее, как на икону. Витя приходил к ним в дом задолго до того, как стал парнем. Сначала с рефератами, потом с тортами, потом с серьезными намерениями. Ольга Петровна привыкла к нему, как к родному. Тихий, надежный, без вредных привычек. Мечта, а не зять. А вот то, что по ночам Катя бегает к соседу с 3-го этажа, к Сереже, который каждое утро заводил свой ревущий мотоцикл под окнами и раздражал всю многоэтажку. Для родителей это стало громом среди ясного неба. Сережа учился на платном, еле тянул хвосты и нагло курил в подъезде. Ольга Петровна однажды поймала его на лестничной клетке и сделала замечание. Сережа тогда скорчил рожу и сказал: «Все, тетя, больше не буду». И, конечно, продолжил. О том, что этот безбашенный студент еще и ухажер их дочери, Ольга Петровна узнала в тот самый вечер, когда Катя, бледная, с трясущимися губами, выложила на кухонный стол тест с 2 полосками. «Я не знаю, от кого», — сказала Катя. «Может, от Вити, может, от Сережи». Ольга Петровна опустилась на табуретку, как подкошенная. «Какого Сережи?» — спросила она глухо. «С 3-го этажа», — выдохнула Катя. «Мы встречаемся. Уже полгода». «А Витя?» «А Витя? Ну и с ним тоже». На следующий день Ольга Петровна позвонила Вите, сказала, что Катя беременна и что надо что-то решать. Витя примчался через полчаса. Влетел в квартиру с огромным букетом роз. Встал на пороге, покрасневший, запыхавшийся, и сказал: «Катя, я сделаю тебя счастливой. Выходи за меня». Он опустился на одно колено прямо в прихожей. В его глазах не было ни тени сомнения. Катя кивнула. Через неделю они подали заявление в ЗАГС. Расписались через месяц. Скромно и без гостей. Витя держал Катю за руку и улыбался. А Катя смущенно улыбалась, прикрывая букетом намечающийся животик. Сереже она ничего не сказала. Не успела. Его внезапно отчислили за неуспеваемость и в тот же день забрали по повестке в армию. Ольга Петровна в душе порадовалась. Жизнь дочки наладилась. Без скандалов, разбирательств и позора. Молодые сразу съехали на отдельную съемную квартиру и начали устраивать свое гнездышко. Витя работал за 2, беспокоясь о финансовой подушке. А Катя не могла смириться с беременностью, со слезами примеряя свои короткие и облегающие платья. Кирюшка родился в октябре. Витя держал его на руках, плакал от счастья и без устали благодарил Катю за такое чудо. Жить стало тяжелее. Денег требовалось много, и Витя стал ночами подрабатывать таксистом. Возвращался под утро, варил пельмени, спал 3 часа и снова уходил. Катя сидела дома с Кирюшкой, но как-то отстраненно. Кормила, переодевала, укачивала, но без тепла, будто выполняла чужую работу. Часами смотрела в телефон,
пока ребенок лежал в кроватке и ревел. По вечерам она передавала Кирюшку Вите и уходила. «К Ленке», — говорила она, — «или в магазин, или проветрить голову». Ольга Петровна приезжала каждую неделю, привозила готовой еды и игрушки. Она видела, как живут молодые. Видела отчужденный взгляд дочери, ее равнодушие к ребенку, ее вечные уходы. Ольга Петровна пыталась говорить с Катей, но та отмахивалась. «Все нормально, мам, ты драматизируешь. Это депрессия после родов. Пройдет». Ольга Петровна надеялась, что все именно так. Через 7 месяцев после родов Катя узнала, что Сережа вернулся из армии. Катя полдня ходила сама не своя, а вечером накрасилась, надела новое платье и ушла. Вернулась под утро, и ее волосы явно пахли чужим одеколоном. Витя в ту ночь так и не уехал на работу. Молча смотрел, как Катя, улыбаясь, прошла мимо него в ванну, и так и не осмелился озвучить напрашивающийся вопрос. Это длилось 3 недели. Катя уходила каждый вечер. Витя забросил такси, кормил Кирюшку, купал, укладывал спать. Он не задавал вопросов, так как боялся услышать ответ, надеясь, что жена нагуляется. Вернется, и он все простит. Но Сережа позвонил ему сам. «Выходи, поговорить надо». Они встретились в парке возле фонтана. Сережа был в камуфляже и с бумажкой в руках. «Он мой», — сказал Сережа. «Я сделал тест. ДНК. Можешь сам сходить в лабораторию, если не веришь». Витя стоял, смотрел на грязную воду фонтана и молчал. Потом развернулся и пошел домой. Катя сидела на кухне и пила чай. «Ты знала?» — спросил он. «Догадывалась», — призналась Катя, не поднимая глаз. Витя собрал свои вещи и ушел, оставив на кухонном столе все свои деньги. А Сережа этим же вечером въехал к Кате и занял только что опустошенные полки в шкафу. Но жить легче не стало. Наоборот, все заботы о сыне и заработки легли на плечи Кати. Спасала только Ольга Петровна, приходившая уже 3 раза в неделю и приносившая и еду, и одежду для всех. Сережа обещал найти работу. Каждое утро он брился, надевал чистую рубашку, брал газету с объявлениями и уходил по делам. Возвращался через 6 часов с той же газетой и бутылкой кефира. «Сегодня ничего не подошло», — говорил он, разуваясь. «Завтра повезет». Завтра не везло. Он мог проваляться на диване до обеда, щелкая пультом, а потом заявить, что весь город объездил, нигде не берут. Катя со слезами умоляла устроиться хотя бы на завод. Но Сережа обижался. «Я не для того в универе долго учился и в армии служил, чтобы на заводе на дядю горбатиться». Оскорбленный, он замолкал на 2 дня. Ходил мрачный, хлопал дверьми, и Катя извинялась. Они жили на копейки. На детское пособие и на то, что иногда приносила Ольга Петровна. С ребенком посидеть, чтобы работала Катя, Сережа тоже не соглашался. И дело это бабское, и особого восторга от сидения с сыном он не получал, а лишь раздражался от криков и соплей. Через 2 месяца Сережа сказал: «Я уезжаю на вахту, в Сибирь. Там платят хорошо». Счастливая Катя собрала ему рюкзак и отдала на дорогу все оставшиеся в заначке деньги. Сережа поцеловал ее, потрепал сына по голове и уехал, обещая вернуться через месяц.
Первые 2 недели он звонил. «Все нормально», — говорил он. «Работа легкая, скоро деньги пришлю». Потом звонки стали реже. Потом пропали совсем. Катя набирала сама, абонент недоступен. Писала СМС, без ответа. Через 2 месяца она позвонила его матери, Надежде Ивановне. Та ответила после долгих гудков. Голос был глухой и виноватый. «Катенька», — сказала Надежда Ивановна, — «какая вахта? Сережа не в Сибири, он в соседнем городе, живет с женщиной. Я не знаю подробностей. А что случилось?» Катя положила трубку и заплакала. В первый раз за долгое время. Плакала она долго, навзрыд, уткнувшись в подушку, чтобы не разбудить Кирюшку. Ольга Петровна приехала через 2 дня. Увидела дочь, исхудавшую, с темными кругами под глазами, с Кирюшкой на руках. Сразу все поняла и сказала: «Хватит, собирай вещи, поехали ко мне. Вместе легче и денег сбережешь». Катя не сопротивлялась. Первое время она старалась. Сидела с Кирюшкой, варила супы, вытирала пыль. Ольга Петровна вздохнула с облегчением. Думала, наладилась. Но тишина в доме продержалась недолго. Через 2 недели позвонила Ленка. «Приходи в клуб. Новый администратор. Красавчик. Тебе понравится». Катя накрасилась, надела короткое платье и сказала матери: «Я быстро». Вернулась утром. Ольга Петровна промолчала, думала, разовая. Но через неделю повторилась. Потом еще раз. Потом Катя стала пропадать на выходные. Сначала на 1 день, потом на 2. Кирюшка оставался с бабушкой. Ольга Петровна пыталась говорить с дочерью. Сначала мягко. «Катя, ребенку нужна мать». Катя отмахивалась. «Мам, я устала. Дай мне пожить». Потом строже. «Ты что творишь? Он тебя почти не видит». Катя огрызалась. «Я ему мать. Я знаю, что делаю». Потом Ольга Петровна устроила скандал. Кричала, плакала, разбила кружку. Катя стояла в дверях, красивая, чужая, и молчала. А потом надела куртку и ушла. Хлопнула дверью. После того скандала Катя стала появляться реже. Раз в неделю. Забегала, пахла духами, трепала Кирюшку по голове. «Ты мамулю любишь?» Кирюшка кивал. Она целовала его в макушку и уходила. Потом раз в 2 недели. Потом раз в месяц. Привозила пакет с памперсами, оставляла на тумбочке 1000 рублей и исчезала. Ольга Петровна звонила. Трубку не брали. Писала. Без ответа. Катя словно растворилась. Кирюшке было 3 года, когда Ольга Петровна поняла, надеяться не на кого. Она собрала документы, взяла ребенка и пошла в соцзащиту. Стояла в очереди 2 часа, сидела в кабинете у строгой женщины в очках. «Я хочу оформить опеку над внуком», — сказала Ольга Петровна. Мать пропала, бросила. Отец скрылся, алименты не платит, никого нет. А я родная бабушка, его в сад оформлять надо. Женщина листала бумаги, сверялась с компьютером, морщилась, потом подняла глаза. «У вас неофициальная работа, Ольга Петровна, маленькая пенсия, нет мужа». «Но это все решаемо, проблема в другом». «В чем?» «У ребенка есть законный отец. Вы сказали, что его нет, но по документам он есть». «Как?
Ольга Петровна опешила. В свидетельстве о рождении записан некий Виктор. Это муж вашей дочери. Они до сих пор не разведены? Юридически он отец ребенка. И он не лишен родительских прав. Для оформления опеки нам нужно либо его согласие, либо решение суда о лишении его прав. Ольга Петровна вышла на улицу. Села на скамейку, посмотрела на небо. Воробьи купались в луже. Кирюшка сидел рядом, теребил ее сумку. Она достала телефон. Нашла номер Вити. Набрала. Он ответил после второго гудка. «Витя, это Ольга Петровна». «Здравствуйте». «Витя, Катя пропала. Совсем. Кирюшка у меня. Я хочу взять опеку. Но в соцзащите сказали, ты записан отцом. Вы с Катей не разведены. Ты нужен. Ты не мог бы приехать?» В трубке долго молчали. Потом Витя сказал: «Я приеду». Через 2 часа он стоял на пороге. Похудевший, повзрослевший, с морщинками у глаз. В руках огромный букет роз, как и в тот самый день. «Здравствуйте, Ольга Петровна». Ольга Петровна смотрела на него и не верила своим глазам. Кирюшка выглянул из-за угла, увидел незнакомого мужчину и спрятался обратно. «Витя!» — только и сказала Ольга Петровна. «Я все знаю», — сказал Витя. «Про Катю, про то, что она бросила, про то, что вы одна. Я буду воспитывать Кирюшку вместе с вами, если вы позволите». «Но он не твой». «Мой», — сказал Витя. «По документам мой. По жизни тем более. Я его любил, когда думал, что мой. И люблю сейчас. Я очень скучал. Но думал, что не имею права, если есть Сергей». Он поставил розы на стол, присел на корточки и позвал: «Кирюша, иди сюда». Мальчик выглянул снова, посмотрел на Витю, сделал шаг, потом еще один, а потом бросился навстречу, сам не зная почему. Витя подхватил его, подкинул до потолка, прижал к себе. «Папа?» — неуверенно спросил Кирюшка. «Папа», — сказал Витя, — «я здесь. Я больше не уйду». Ольга Петровна стояла в дверях, смотрела на них и вытирала слезы краем платка. Витя остался. В тот же день собрал свои вещи и перевез к ним. Спал на раскладушке рядом с Кирюшкиной кроваткой. По ночам вставал и подкачивал. Кирюшка называл его папой. Ольга Петровна звала его сыном. А Катя так и не появилась.